Всем привет! Что, сегодня у нас очередная рубрика «Дача». Стройка дачи у нас сегодня. В предыдущем видео вы видели, как мы ездили на дачу, начинали стройку бани, да? Сейчас приедем, посмотрим, что они там сделали. 2 денька прошло, но у нас дожди сильные, как бы не особо так, мне кажется, там что-то они строили. Вот, а палубку до конца разбирать не стали, потому что, чтобы грязь туда не попадала, вот. Я сейчас что сделал? Поехал, купил дверь в Леруа, входную. В общем, решил взять нормальную дверь, я уже это не раз говорил. Вот, с терморазрывом, зимнюю дверь. Вот, дверь обошлась нам в 27 тысяч рублей. Ту дверь старую я снимаю, убираю на баню. Эту дверь мы поставим. Как раз рабочие там, договорюсь, чтобы эту сняли, ту поставим. Хорошо, что я ту дверь еще не запенил, вообще прям здорово. Вот. Забрал дверь, заехал к своему другу, купил у него двери, вот эти, которые я говорил, межкомнатные, прям массив дерева у них, прям такие конкретные, 3000 за дверь. Этим дверям лет 15, но они такие прям строгие, хорошие, настоящие двери, с ручками, с замками, с петлями, вообще совсем. За 3 двери я отдал 9000, цена вообще просто сказка, и плюс он сейчас, и почему он их продал, он их хотел покрасить, но там у него стекла, вставки, я со стеклами двери не взял, у него они остались, вот, и он говорит, как бы не могут мне их покрасить, какой цвет мне нужно. В принципе, знаете, еще и за 20 лет, видимо, они приелись, ремонт решил сделать, поэтому вот. Двери прям суперские, мне очень они понравились. Сейчас-то одна дверь стоит 30 тысяч, он сказал. Он и этой фирме позвонил, 30 тысяч такая дверь сейчас стоит, одна. То есть 3 двери за 100 тысяч, грубо говоря, почти. Вот. И плюс он на Авито их выставил, никто не покупает, потому что люди это не видят. А в телефон это, как качество не передается, вот это вот через камеру. И, соответственно, люди не видят и не покупают. А если вживую приехать их увидеть, это просто, я еще поблагодарил 10 раз. Сама коробка, массив дерева, облицовка, вот эти вот все вот... Мы еще покрасим потом, посмотрим, может, и не будем красить. Вот, заехал, эти двери забрал. Также заехали, забрали камин, пришел камин. Камин сначала нам вышел 57 тысяч рублей, но там, оказывается, чего-то не досчитали, базальтовых плит, то. Метр трубы еще, сэндвич не досчитали. По итогу я отдал 75 за камин. 75 тысяч за камин. Вот. Забрали камин, дверь новую купили и забрали межкомнатные двери. Сейчас вот Диман, водитель наш, поехал на дачу, я следом за ним. Там рабочие, сегодня они мне пообещали, заплачу им 4000, они мне помогут установить камин. Выпилить в крыше, вот это все вот разобрать, занести. В общем, вот все, будем сейчас-то сегодня все делать наконец-то. Надеюсь, все у нас получится. Вот. Семью свою не беру, потому что на улице очень холодно, прям слякоть. И мне кажется, там же, видите, было бы там тепло, был бы телевизор, чтобы Игорь там сидел, чем-то занимался, а так там, холодно. Вот, поэтому один еду. Все, еду на дачу, там включимся заодно, посмотрите, что они сделали по бане. Я посмотрю, не знаю, там, наверное, бруса 2-3, может, положили какое-то начало, не знаю. Вот. Ладно, все, включимся на даче. Ну что, в общем, вот мы на даче. Баня у нас строится. Получается, сколько рядов положили? 1, 2, 3, 7 рядов. Все, здесь это они разложили. Соседи тоже у нас, кстати, строят активно. Они, мне кажется, со 2-м этажом прям делают. Вот. Аккуратненько. Вот у нас, видите, верандочка будет 2 метра. И баня сама 4 на 4. Привезли двери, которые я вам сказал. Вот, смотрите, ребят, как эти двери смотрятся. Не знаю, как это на видео все передает, но это просто шикарно. Они прям чистые такие, прям добротные ручки. Вот прям ручки, металл прям конкретный. И они очень тяжелые эти двери. Вот. И также вот эти вот сами наличники. Дверная коробка, точнее, тоже очень тяжелая. И вот они сами наличники, тоже цельного дерева, прям, не знаю, вообще отлично. Вот, привезли, в общем, камин. А что, Коля разламывается, что ли? Сейчас спросим. Ага.
Вот, привезли камин. Сам камин. Сначала стоимость камина, я говорю, нам обошлась в 57, теперь вообще 75. Из-за ценник поднялся вот из-за этих плит. Одна плита вот 1200, и ее мы будем покрывать до самого верха. Ну, чтобы как по технике безопасности было. И вот это лист металла. Лист металла будет ложиться на пол. На него будет ставиться сам камин. Вот. И сам вот этот вот металл 3400 лист стоит. Сейчас мы все это распакуем и все покажу. Вот. В общем, сейчас вот это здесь все собираю. Выпиливать мы все-таки там не будем за домом, и здесь не будем. Выпиливать мы будем дверцу. Вон там сделаем ее. Как бы никто не залезет с улицы, ничего, и в общем все будет закрыто. Вот. Сэндвич, трубы, все вот докупили. Хомуты, переходники, вата. В общем, вот все это дело мы привезли. Вот 3 сэндвич трубы и на самую крышу наверх. Вот, ну в принципе все. Ладно, буду обшивать эту штуку. Сейчас двери еще занесу все. Просто мне очень не нравится. Очень. Вот через камеру по-любому не передает, но цвет у них очень такой хороший. Я даже их красить не хочу, белый цвет. Их так и оставим. Вообще отлично. Одна дверь, повторюсь, вот у нас вот сюда. Одна дверь в туалет, одна сюда. И вот как раз, если бы я взял какую-то картонную, да, дверь, мне кажется, она бы здесь от мороза бы вся бы развалилась. Вот, поставили дверь металлическую, ту сняли. Поставили вот это вот с терморазрывом. Добротная такая прям конкретная дверь, закрывается, захлапывается, вот все как надо. Вот сейчас я не уверен вот эти двери, что все будет нормально. Вот. А ту дверь мы вынесли на улицу. Через 2 дня уже доделают баню. Поэтому вот сюда ее пока поставили. Это на баню она у нас пойдет. Она вообще игрушечная. А вот они, коробки дверные. Ну, согласитесь, вот за 3000 за такую дверь, это вообще шикарно. Тем более сейчас, если стоят ручки, замки, да, все по отдельности покупать, это... я домой в квартиру покупал, только 2500 вот этот комплект. Плюс петли. Сами петли на дверях. Да? 600 рублей я брал за комплект. Тоже прям все добротные. И саморезы, все вот закручивали, все четко, без срывания резьбы. Ой, извините. Поэтому двери просто класс. Вообще огонь. Взял с собой чай. Таня мне собрала чай. Что-то у нас еще сейчас чайку попью, что уже промерз маленечко. Воду, кстати, еще не отключили. Через 5 дней обещают отключить. И там надо будет освободить нам, чтобы там они выпилили.
Ну и там тоже на том участке делают вот дверь вообще прям. Оп, и все. Сантиметров 10, наверное. То видео снимали, как мы поставили камин. Качество звука у нас было не очень, еще раз повторюсь. Вот, по итогу прошло у нас 5 дней. Сейчас вам покажу, что мы сделали. Вот, получается, ребята поставили 17 брусьев, 17 рядов бруса. Высота теперь нормальная. Если было бы 15, было бы прям на 30 сантиметров меньше. Вот, не очень. Поэтому сейчас прям намного лучше. Вот. Что у нас нового? Чоколка. Так, смотрите. В общем, эту комнату мы уже так облагородили. Ребята сейчас зашли, попили чай, погрелись, вообще высушили перчатки. Здесь сохнут вообще отлично. Камин со своей работой справляется. Здесь 24 градуса, когда вот эту вот штуку закрываем. Когда открываем эту ткань, тут около 18. Ну, потому что все тепло выходит туда, а вообще выходит все через вот эти вот щели. Тут мы сейчас будем утеплять. Наверху очень тепло, потому что все тепло уходит наверх. Поставим межкомнатную дверь, утеплим сейчас вот эту дверь, и все, как бы, все тепло будет уходить вот сюда держаться. Вот. Тут пока все вынесли, такой бардак небольшой. И решили все-таки отпускать спальное место на 3 бруса. Вот видите, 3 бруса. Я-то думал, их будем снимать, а по итогу нет. Мы просто выпилим здесь, и будет как бы проход наверх. А вот эти 3 бруса остатка, это будет как перила. Вот. Поэтому мы договорились, все нам будет отпускать. Единственное, надо будет счетчик еще отпустить. Ну и потолок здесь на 3 бруса уменьшится, и в туалете. Вот. Ничего страшного. Повешал шторки на первое время, потому что, чтобы не ходили, не заглядывали. У нас тут и триммера, и все, и пил, и все на свете. Поэтому будем уезжать, отпускать их и окошко одно открывать, чтобы выветривалось. Здесь я в моменте. Здесь, получается, вот мы ходим вообще босиком, тепло. Но единственное, задувает, потому что отсюда сквозняк. А так вот постелили вот эту штуку, на ней вообще прям отлично. Видите, я вообще в футболке хожу на улице, у нас, наверное, 0 градусов, я не знаю. Очень холодно, дождь идет. Вот, двери я собрал. Вот такие вот у нас благородные, отличные прям двери. Мне очень нравятся за 3000. Это... Но они не подходят из-за чего? Не подходят из-за того, что вот этот вот каркас, он идет 150, да? А у нас получается сотка брус. Здесь перегородка из сотки. Но, видите, я так просто попробовал, поставил. Вот она вот так вот идет, но здесь будет выступ. Вот, видите он какой? 10 сантиметров. Возьму мартышку, это все обрежу, и все будет четко. Поставим двери здесь, в туалет и в ванну. Вот. Даже с замками. Видите, замочки, дверь. Единственное, вот при транспортировке ручка двери билась вот об эту и прям покоцала. Очень жалко. Двери прям вообще отличные, мне очень нравится. Жека мне вообще все облицовку вот отдал. Не только со всех сторон, но вообще все у него были дома, отдал. Говорит, соберешь. Ой, показываю, вот здесь. Все закроем. Камин со своей задачей, еще раз повторюсь, вообще справляется. На 150 кубов он идет. Вот. Но у нас тут... Ну да, ну попробуем. Ну, мне кажется, будет все здорово, отлично. Даже вот мы как будем сюда приезжать, да, закрывать вот эту дверь и топить. И здесь это как бы быстро все прогреется. Мне кажется, минут за 30, за 40 вот это помещение. Открываем и плавно туда все переходит. Тепло пока, чтобы сильно там холодрыга такая не была, не мерзнуть. Здесь будем греться. Вот. Поэтому, мне кажется, все будет отлично. Но все равно хотим поставить сюда обогреватели, которые электрические, чтобы, ну, повешали на таймере, дома поставили, когда поедем сюда, и они как бы хоть как-то по минимуму, но нагрели. Вот. Камин все установили. Вот эта штучка греется, но не сильно. Ну, тепло здесь. От него вообще жар отличный прям идет. Вот из этих патрубков, отовсюду. Поставили чай.
Вот комфортку одну отодвинул. Открой, Лехе, что Леха просит. Да, так же. Да. Прям дверь, квадратик. Дырочку. Вот, тут получается, забыл, что говорил, чай мы уже вскипятили. Единственное, нету времени, нам надо за Игорем ехать. Картошку жарим сейчас на, так сказать, на газовой плиточке, а так вот здесь можно спокойно жарить. Чай уже закипал не раз, поэтому все здорово. Все, там все выпилили. Засыпал керамзитом, блин, забыл асбестовой веревкой, чтобы не сыпалось. Керамзит сейчас трескается и пыль летит сюда. Поэтому надо будет опять выгребсти и асбестовой веревочкой, чтобы не сыпалось сюда все это дело. Вот. И дошить надо будет доверху в эту плиту. Но она греется, но не особо. Жар очень сильный. Ну, по технике безопасности, конечно, лучше сделать доверху. Все это доделаем. А вот она там будет без заступа? Вот выпиливает дверь в баню. Как без доступа? Что имеешь в виду без доступа? Но я сказал, чтобы он оставил 40 сантиметров от стены, как по правилу. Ну, это нормально. Зачем нам с краю самого не надо? Вот. Все, сейчас кушаем и поедем. А так, в принципе, уже все готово. Уже вот прям ходим тут. Мне жарко, очень жарко. Но в минусовую температуру здесь по-любому будет тоже тепло. Я даже в этом не сомневаюсь. Потому что, ну, хоть он и не проконопачен, я не знаю, тут вот, которые были щели, куда можно было паклю прям просунуть, да? Ну, я подношу, вообще никак не дует. Будет, конечно, где-то выдувать, но проконопатен. Так что потолок в 3 слоя утеплен. Полы тоже утеплены. Поэтому все нормально. Двери поставим и не будет тепло уходить. Воду нам так еще не отключили. Но уже, наверное, завтра. А тут я, короче, включил воду в кране и думаю, дай-ка послушаю, септик полный или нет. У нас дожди льют уже 2-ю неделю, дней 10 точно. Слышу, не шумит вода, ничего понять не могу. Открыл септик, он полный до краев, он вообще полный. Во-первых, грунтовые воды, а во-вторых, вот такая погода, и все стекает, и вообще просто все затопило. И плюс, возможно, знаете, как затопило-то еще почему? Ребята, короче, вчера делали, сейчас минуточку, вот у нас, смотрите, картошечка с тушеночкой. Вот. Ребята делали баню вчера, в воскресенье. Я говорю, устройте себе выходную. Леша говорит, типа, да не будем мы, зачем, будем работать. Я говорю, ну ладно, я говорю, все равно крышу еще не привезли. Он такой, будем работать. Все. Я, как всегда, забыл выключить воду на участке, перекрыть. И поехал домой. Это было в пятницу, в субботу. В воскресенье он мне звонит, говорит, типа, слушай, Макс, у тебя тут участок затопило. И как раз вот прорвало за домом. Возможно, это прорвало. И мы, говорит, пошли брус вот сюда вот брать, и услышали, что-то шипит. Ну, топило, наверное, так прилично, мне кажется. Часа 2, наверное, вода лилась. Может, из-за этого залилось это. Еще он плюс обрушился. Это по-любому все из-за этого, мне кажется. В общем, сейчас откачивать не будем. В ноябре откачаем, когда схватится. Такая прям замерзнет, изморозь появится. И тогда откачаем. Вот не проблема. Ребята тоже он строит дом вообще прям только так. Ну, конечно, это прям вообще домина. Мы вообще думаем, что у них, наверное, с баней внутри будет. Ну, может и нет. Вот. В общем, сейчас будем кушать. Пьем чай и быстренько выезжаем, потому что нам надо за Игорем в садик. Здесь тоже как бы не сказать, что холодно. Вот я хожу, мне вот комфортно. Ну, прохладненько. Но это потому что, говорю, отсюда все тянет. Туда поднялся, там вообще жара. Я изоспамом защелкнул на степлер, изоспам. И дверку не стал пока делать. Вот дверку буду из вагонки делать, из толстой, из такой. И утеплять ее тоже там. Не стал пока делать, защелкнул. Туда поднялся, там такая жара. Ну, потому что отсюда все выходит туда и вот так вот циркулирует. Но здесь не тепло, потому что, еще раз повторюсь, там все сквозное. Дверь просто вообще шикарная. Она и открывается, и закрывается прям отлично. И толстая очень. Очень толстая прям. И не будет промерзать. Тут у меня, короче, баллон пены взорвался, ребят, еще. Начал скручивать с баллона. У меня пистолет был пластмассовый, одноразовый. Он, короче, лопнул. И фонтан. Таня убегает, я на нее навожу. Тут все летит, все в пене. Короче, вот.
Тут вот такая вот красота получилась, тут уже все отклеили. Ее нельзя пену трогать. Вот когда она лопнула, надо, чтобы она высохла, стирать ее нельзя. Вот она, видите, высохла и спокойно сейчас отдирается. Никуда не прилипает. Ну, конечно, на картоне-то она прилипнет, но на дереве, на таких поверхностях я как бы легко ее сейчас снял. Все, будем кушать, да и поедем за Игорем. Все, а вам пока. Спасибо за просмотр. До следующего выпуска.